Всем привет! Сегодня я буду снимать 50-й день от 100-го дня. Ну что ж, а я начинаю. А вам приятного просмотра! Ну что ж, вы, наверное, ждете мой инвентарь, а вам сейчас я покажу. Ну и вот он. Да, конечно, у меня 37 юнитов и 1 крейт, но есть Синистер Камерамен. Да-да, он очень много юнитов стоит. Ну, мало юнитов это бывает. Крейт я не открываю, жду, пока он растет в цене. И в маркетплейсе, наверное, продам за очень дорогие гемы. Ну что ж, наверное, уже увидимся в трейдинг-плазе.
Я уже последние трейды кинул. Кто примет, тот примет. Ну а на этом я буду заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. На всем пока-пока!